будут ли сегодня крепки? Будут. Я очень люблю грибки, да с кашицей, с кашицей. Видит ли солнце или гроза бушует в небе? Все равно. Чего поешь? Дела, что ли, другого нет? А что делать? Зачем тебя мы взяли в дом такую? Говорил я сыну, не женись на Катерине. Не послушался, хороша жена. Пятый год замужем, а ребеночка еще не родила. Я сама грущу. Я сама грущу. Ну? С собой веселее мне было бы, если бы родился ребеночек. Вот как! Надо бы какого-нибудь молодца подцепить, да гулять с ним над мужем насмехаясь. Нет, шалишь, высок забор, собаки спущены, работники верны. Готовь отраву для крыс. Опять муку всю поели. Тебе бы отравы этой. Плотину-то на мельнице прорвало, и прорва-то такая огромная. Как теперь быть, а? А работы, как назло, много. Придется ехать сама. Поезжай, без хозяйского глаза нельзя. Народ ненадежный. Что не рассмеиваетесь? Вот посмотри, отец нового работника сегодня нанял. Ладно, раньше где служил? У колганы. А за что тебя прогнали? Лошади готовы. Ну, делать нечего, прощай со женой. Ну, теперь все, прощай, Зиновий. С женой простись. Не так!
Оги! Оги! Ну! Девичур окаянный, какую хочешь бабу до греха доведет, всем взял и ростом, и лицом, и красотою. Он прежде у Колгановых служил, самой хозяйкой спутался, зато и выгнали. На войне врагов били.
В небе про
Читать. Нет у меня, Сергей, никаких книжек. Сама я неграмотная, а муж книг не читает. Скука одолевает. Что ж ты не женишься? На ком? Хозяйская тут за меня не пойдет, а простых мне не надо, не образовано все, а я человек чувствительный, вот и скучаю. И я скучаю. Как не скучать? Если могла читать я книги, книги иногда дают нам бездну пищи для ума и сердца. Но разве может чтение дать нам счастье, что дает нам любовь? Ну, скажем, был бы у вас предмет со стороны, так как все другие делают. Да вам в вашем положении видеться с ним почти невозможно. Разве был бы он здесь, в этом самом доме?
думаете, не понимаю, сколько лет у хозяев живу. Нагляделся на женскую долю. Да, ну что ж, Сергей, уходи. Я пойду. Лежу я на вас и чую, что и вам не легче, чем мне. Что ты говоришь? Позвольте мне. В ваших руках теперь и во власти это все состоит. Неправда! Это правда вся. Иди. Никуда я отсюда не пойду. Свекр двери запрет. Доброму молодцу и окно дверь моя. Значит, старость.
не спится. Чудится, будто воры хотят ограбить. Хожу, смотрю, нет ли вора. Прощай, прощай.
ангел меня уж не... Она из тех побед, с которой выбрал, у немецкой ночевал. Эй, люди, эй! Да не кричите! Хочу кричать, я здесь хозяин! Люди, сюда, вора, поймал! Что ж ты от меня теперь желаешь? Желаю я тебе 500 плетей закатить. Господи, помилуй! Давай на гайку! Ну, живей! Снимай с него рубаху! Эй, брат, таю это самое! Одно слово, таю! Сам ли будешь бить назад, или кого победи? Сам! Катерина! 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 Что такое? Я сплю! Спишь, спишь, а не так давно ты к окну подходила, звезды считала, восход ждала. Катерина, кровь, выступая, кровь, выступая. Смотри, отпусти! Правей, брат, тут тебя много подобрали. Прикажете мне постекать? Нет, хватит. За раз много нельзя. Еще сдохнет. Отнесите в кладовую. Завтра снова драть будем. Проголодался я, не осталось ли чего от ужина. Ну, кому я говорю? Кр-
липки остались. Это дело, давай сюда грибки. Поди оденься, ведь ты чуть не голая, по дому ходишь. Иди. Стой! Жжет меня внутри воды. Принеси. Не принесу. Что? Как ты сказала? Ты смеешь? Смею. Смеешь? Смею. Смеешь? Что со мной? Крепко, значит, на ночь поели многие, многие. Эх, пожившие помирают. Зови папа, Катеринушка милая, зови папа, может и правда смерть моя приходит. Жжет, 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 точно пожар. Я много пожил, много грешил. Папа сюда, папа сюда, Боже, Боже, какая от кладовой! Душно! Ох, Борис Демофеевич, зачем ты от нас ушел? На кого ты нас, Демофеев Борисович, покинул, что ему еще крепкий был старичок. Крепко, значит, на ночь поел многие, многие. Эх, поевшие помирают.
точно. Ох уж эти мне грибки да ботвиньи, как сказал Николай Васильевич Гоголь, великий писатель земли русской. Чудные мысли перед смертью приходят. Борис Тимофеевич говорил, что он как крыса издыхает. Только не может этого быть, крыса дохнет, а человек представляется чудно. Однако панихидку не мешает отслужить. Ныне отпущаешь и раба твоего, владыка. Чем для тебя именитой
а небо любовницей быть. Хотя я хотел перед Богом стать твоим супругом, а так, что видимся мы только ночью, а при солнышке боимся показаться людям на глаза. Не печалься, Сергей, сделаю тебя супругом и жить с тобой как следует стану. Как же это ты сделаешь? Не твоя забота, не печалься, не грусти, Сергей. Спаси меня,
милый, дорогой. Крепче прижми меня к сердцу. Слушай, Сергей, Сергей, слышишь? Что такое? Кто-то ходит. Тихо, тихо. Тебе опять мерещится. Нет, нет. Собаки не лаяли. Свой кто-нибудь. Катерина, все узнает, погоди, Катерина, все узнает, и покажу тебе.
У меня была ума, пить любила без ума. Ох, у меня был милый смак, на вино и водку хват. Ох, крестный батя тоже был, хорошо покойник пил. Ох, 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 без вина моя родня не могла прожить и дня. Ох, ну, а чем я хуже их, иду я?
выпил водку за троих. Ох! Начинаю пить с утра, ночи, дни, вечера, зиму, лето и весну, пью, походу, не усну. Но буду пить я целый век, я душевный человек. Ох! Хорошо петь, когда есть что пить, а когда нечего пить, тогда нечего петь. А почему нечего пить? Потому что денег нет, планида у меня такая, а у другого бывает планида хорошая. Вот Сергей тоже был голый нищий, а теперь может водки купаться. Почему не меня, а Сергея? Муж я себе берег. Да чем я хуже? Руки, ноги, голова, живот. Все на месте, вот только планеты нет. Желаю выпить погреб здесь. А хозяйка часто стоит около погреба и смотрит, все смотрит. Должно быть там хорошая водка. Смотрит, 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 посмотрю. И ох, какие там, наверное, есть вина. Мне, ай-яй-яй, что делать мне? Убили, убили, убили! Я же дурачье подумал, неужели все закуски протухли? Посмотрел, боже, а там мертвец! Ай, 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 ко мне на помощь, на караул! Ай! Спасите, люди, помогите! Ай! Ай! Полицию! Прелестно, ручка горько. Хе-хе-хе-ха-ха-ха.
сорван. Но там Зиновий. Не может смотри, быть. Смотри, страшно. Верно, сорван. Тише, тише. Когда уйдут, я же супруги шушукаются, спасемся. Она еще не ночь. Кушайте, прошу вас. Солнце в небе. А! Ванька! Сергей, надо бежать. Кто-то взломал замок, наверное, видел. Там труп. А как же хозяйство? Розыска придется. Возьмем все деньги на Машу. Жизни хватит. Кажется, уснули. Иди за деньгами, скорей, нельзя медлить ни минуты. Ну где ж он, где ж он? Иду, иду. Что такое? Вышло одно, да гостей-то сколько. Вина, небось, много выпито. Да, дельце такого рода. Да, одним словом, дельце. Не тяните, не тяните, бежите. Бежите! Ох, Сергей! Прости! Прости меня! Бежите! Бежите! А ну давай, завязывай! Живо! Пусти! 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 Держи, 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 держи! Пусти! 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 Пусти!
версты одна за другой, длинной ползут вереницы. Снег все покрыл пеленой, солнце за степи садится. Путь цепями вскопанный, путь в Сибирь, гостьми засеянный, потом кровью, путь тот вспоенный, смертным столом путь овеянный. Небесконечный,
Забыла. Какой грех, Сережа? А кто до каторги меня довел, забыла? Сережа! Подоедь! Прости меня, Сережа! Уйди, ты жизнь мою сгубила! Уйди! Тихо, просто сволочь. Мое почтение. Это ты всюду поспеваешь. Четвертак унтеру я дал. И где ты столько берешь четвертаков? У купчихи. У купчихи. Ну и дура твоя купчиха. Известно, дура, дура. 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 Санеточка моя, желаю я тебя попросить доставить мне радость жизни. Какую это радость? Известно, какую. Какой прыткий, иди к своей купчихе. Опротивила она мне страшно. Чего ж ты хороводился с ней? Из корысти. А думаешь, я радости даром, что ли, буду доставлять? Обчелся! Стой, Санетка! Ну вот, ложись, то стой! Люблю тебя, люблю тебя! Люблю тебя, люблю! Люблю! Докажи, что любишь! Что ты хочешь от меня? Видишь, чулки порвались,
Катя! Сережа пришел! Катя, не сердись ты на меня, прости! Сережа, ведь ты один у меня, моя радость! А ты оскорбил меня жестоко, Сережа! Катя! Прости, тяжело мне, последний, может, раз с тобой я вижусь. Почему, Сережа? До города дойду, больницу слягу, кандалами ногу натер, а нестерпимо. Что ж я без тебя буду делать? Без меня дальше погонят! Погонят! Не могу я дальше идти, больно! Сережа, не могу я без тебя ни минуты быть! Что делать? Я не могу, Сережа! Не покидай меня! Если б где-нибудь шерстяные чулки добыть, помогло бы, наверное. Чулки, что ж ты раньше молчал, Сережа? Вот чулки, Катя, спасибо, радость ты моя! Вот, возьми. Ну, я сейчас приду. Куда ты? Сейчас приду. Сережа, Сережа, куда ты ушел? Тихо жаль, ты мне все хочет. А в любовнике ты повезти не хочет. А любовник уже сын, повезти не хочет. В лесу, в саду.
Ах, Сережа мой, Сережа, Катерина дочь.
дура, не сумела удержать Сергея. Эх, дура, эх, дура. А чулочки не видать, они теперь мои. Видишь, мне теперь тепло. Спотнешься, слышишь?